сейчас вот время без 15:03 ночи, а у нас уже под Питером вон там рассвет начинается. Шлюзы, дамба шлюзы. А нам путеводная звезда, блин. В каких-то Чигирях под Кронштадтом. Время 5:38. На улице штиль поймали. Ездили, блин, 2 часа. Искали, где нам встать. Нашли, стоим. Скажешь про рыбалку, блин? Ничего не расскажу, нету рыбы. Клево не было? Погода нелетная. Погода нелетная. Сегодня Я вообще. смотри, вон начали отъезжать и пошел штиль. Сейчас до дома съездим, потом вернемся. Еще половим. Да уж, это ж надо ж так уж. Он скалодром. А это потому что контент не запилил нормально. А это потому что я в кроссах, да? Да. На Понятно. рыбалку в кроссах надо же.